Уважаемые коллеги, мы начинаем нашу послематчевую пресс-конференцию. Ваше внимание, главный тренер команды «Звезда» Анатолий Иванович Бузник. Анатолий Иванович, будьте добры, ваш комментарий по сегодняшнему игре. Ну, не зря является лидером в первой лиге, поэтому достаточно сложная, агрессивная игра получилась, но я доволен, что удалось дожать. Хотя моментами складывалось впечатление, что наши где-то уже хорошо подсели, но тем не менее нашли в себе силы, стандарты и использовали те моменты, которые предоставились. Вопрос, пожалуйста. Удаление повлияло на игру? Еще раз, удаление? ну, естественно, когда на одного игрока меньше, всегда легче играть в другой команде, поэтому, естественно, повлияло, но, может быть, не настолько, потому что это была концовка игры все-таки Николай Федоренко озвучил задачу на сезон вместо пятерки и следующий сезон выход в Берлигу. Поменялось что-то в этом плане? Ну, я пока у нас задача одна, сейчас довести до конца этот чемпионат. Николай Иванович создал хорошую команду, ну, по ряду причин там не получилось, наверное, что-то. Поэтому наш президент обозначил задачу э улучшить организацию игры, поставить игру команде, а дальше уже будем по окончании сезона, принимать следующие шаги и следующие цели и задачи. После прошлой игры состав меня человека. Сколько? По, человек, по Честно говоря, я не задумывался, сколько поменял. Мы у просто ориентируемся на... Есть в этой игре и травмы, у -у есть и э, предупреждения, виду пропуски игры. Поэтому мы ставили сильнейших, те, кто были готовы на в данном случае, на эту игру. Здорово, Волчевск тоже нормально все пошло? По-моему, все отлично, мы ничего не, не почувствовали. Восемь с половиной часов мы были у вас в городе.